Доброго ранку усім, хто з нами. Ранок на Алтаві триває. Заряд бадьорості, гарного настрою та енергії на цілий день. Усе це генеруємо для вас, шановні пані та панове. Так, генеруємо не тільки ми, а ще й наші гості. До речі, сьогодні у нас справжній мистецький ранок. Буквально кілька хвилин тому з нашої студії пішла Зоряна Зоряно-Коломієць, так юна кардіоністка, яка зіграла, зіграла збадьорила нас. Так, і дуже добре. Зіграла до речі. Кардон взагалі люблю. Але ну, в жіночому виконанні вперше. Зокрема, це для мене був такий досвід дивитися вперше в першому жіночому. Тебе ще сьогодні ранок відкриттів. Так, ранок відкриттів. Так, будемо відкривати нові, нові перспективи. Для себе та да, наших да. глядачів, тому що я скоро від кожного гостя, знаєш, я кажу, беру не тільки гроші, де да? <схай> я я не жартує звісно. Да. Якісь нові подачі жартую, друзі. жартую. Ну, звісно, добре. жартую. Але ми ж в... все зрозуміли з вами. Головне беру якийсь також досвід, <схай> Да. і е, є чому повчитися, і є про що цікаво дізнатися від наших наступних гостей. Ми вітаємо нашій студії. Це е, дуже відомі полтавці. Так, це Максим Апушкін і Оксана Деркач. Доброго ранку. Ранку. доброго ранку! — Хореографи, хореографи, дует фрі лайф. До речі, що, друзі, сімейний дует фрі лайф. Ну я підкреслюю сімейний дует От Free про Life. це. Ми детальніше поговоримо. Ти знаєш, да. ти завжди про гроші, а я про лірику. Я про кохання про всі а, ці речі. А, а, ну, так. а лірика з грошами ну, також там нормально поєднатися. Серйозно от, ти, от зараз запитаєш наших гостей. Вони тобі підтверджують. Так, Оксана, Максим, раді вітати вас у нашій студії. Ще ще раз доброго ранку. Нам приємно, що ви до нас завітали. Фирма ранковое запитание от да, программы да, «Ранок на Алтаве» Как разбадериваетесь с ранку, когда нужно прокинуться? Откуда берете гарний настроение? Взагалі очень рано прокидаетесь. Нет. <свист> <свист�> Но, на самом деле, в связи с нашей инвестировальной деятельностью, то получается, что... Утро у нас жив... начинается позже, чем у обычного да, <свист�> человека. Потому что мы работаем допоздна, мы тренируемся. И соответственно, после того, как организм бодрый, э, физически, бодры, физически хорошо, готовый, работе, разогрет, у он вряд ли... Сможешь, сможешь ты сразу же лечь спать и отдыхать, нереально. Вот. А с утра, соответственно, нереально рано встать. Ну, конечно, если есть необходимость, то... Ну, да, хотел запытать, был такие досвид, да, что вы там вечером там есть какая-то какая работа, так, и ранку вам там такое же испортивно да. работать? Да, да бывает, да, и очень, очень часто бывает. А что именно бодрит? Ну, это чашка кофе, как вкусный, приготовленный моей женой завтрак. Порой мной, но это, конечно, реже. Очень реже. Очень, да, гораздо реже. Вот, собственно, это и бодрит. Новые задания, новые цели. Очень хорошо, мне кажется, вставать, если у тебя четко расписан следующий день. Скажи... Ты встаешь и уже точно знаешь, что ты встал и пошел. И все, выхода да, нема Скажи, будь ласка, сколько роки уже занимаетесь танцевальным мастерством, хореографией? Я с пяти лет. Где-то с шести-семи. Ну чого собі ну про п'ятнадцять двадцять скажемо так, молоді люди, але я собі так прокручую в голові. що це Що величезний досвід Так, да, це величезний досвід іноді так не вкладається в голові. що… Ні, Я серйозно. Я, я знаю, що просто хореографія це дуже важка праця. Це щоденна важка праця без да, вихідних, це да, правда. Ось тому-то Максима і Оксану знають не тільки в Полтаві, не тільки в області, а ще й далеко-далеко за межами по да, хотіли б з вами поговорити. Просто знаєте, ми запрошуємо успішних людей, які діляться, скажімо так, своїми рецептами успіху. Да? Ви давайте так окреслимо певну географію, скажімо так, ваших поїздок. Можна так сказати, да, це там одна, дві, три країни. Да? Це там, а он Оксана вже киває, ні ні, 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 я зараз перебираю це в голові. Замало да, це замало. Mm. Mm. Да. Взагалі, ну просто я знаю, що дуже хороші хореографи вони можуть їздити, да, якщо дуже захочуть, да, відповідно знайти себе і за кордоном. Це вже інша справа. Чому, скажімо так, да, про це ми будемо говорити? Да? За кордоном, відповідно, де ви побували, скажіть, будь ласка. Китай, Франція, Росія в своєму була, Австрія, Чехія, Чехія Норвегія, Германія. Що за кордоном найбільше я, почуку, вражає? Зараз, Наталі, я зараз просто от розумієш, я? я почув дві такі кардинально протилежні Китай і Норвегія. Розумієш, як занесло людей? Ну, все, все, давай Продовжу. Що вразило вас за кордоном? Що вражає найбільше під час закордонних поїздок? От різниця з Україною. Ну, разница в менталитете, естественно, как бы очень существенная. Ну, а, наверное, в последней поездке, вот в Норвегию, которая у нас была, более всего нас поразило отношение между руководством и подчиненными. Потому что у нас это все как-то так описано какими-то рамками, какими-то законами общепринятыми. Там это просто стерто абсолютно. То есть, ну, каждый знает свои задачи, но Тут с тобой пьют кофе, тут с тобой кушают, тут, грубо говоря, там, директор пошел, телефон поклацал, простите, попу почесал, как бы, и, собственно говоря... Нет никаких ни, рамок, нету никаких иерархии, таких, да. как у нас. Вот все стремятся там, быть ближе к директору, к шефу, к начальству, дабы иметь какой-то успех в карьере. Там нету такого. Каждый делает свое дело и качественно делает. И нету начальства, то есть знаешь, что ты обязан в это время быть на работе, ты должен уйти в это время. Все так делают. Нет вообще никакого контроля над тобой. Это настолько поразило, что все полагается на совесть. Все делано качественно, совестно. И все кайфуют от жизни, получают удовольствие, все занимаются только своим делом. Они, ну, то есть они не уходят там. Если ты там, массажист, то ты фотограф, то ты видеограф, то ты еще писатель и художник. В общем, ты... да. здесь у нас так. Потому что люди приспосабливаются, люди стараются выживать, и люди стараются найти себя везде, во всем. Если даже не умеет, то попробует. У нас пытливый ум. Там такого нету. Там вот, что хорошо, да, вот Ксюша сказала, что и отчасти плохо, и плохо да. да. Был даже опыт такой, то есть, несмотря на то, что мы хореографы, у нас есть, опять же, опыт, жизненный опыт, который мы часть жизни, который прожит здесь, и, соответственно, мы можем делать многие вещи, не просто быть там, танцорами, да, там, то есть, допустим, если хореограф, ты не знаешь, что, допустим, кушать не умеешь готовить, там, или убирать, и там, ну, в общем, самые такие бытовые вопросы, ты не можешь сделать, это не означает. А там это значит именно так. Если ты танцор, если ты там певец, то ты не можешь взять и отремонтировать себе какие-то вещи, там какой-то был случай даже у меня с личного опыта. Да. До шоу, мы в Осло в театре работали. Ребята, готовятся выходить, у него змейка на ботинке разошлась, и собачка выпала со змейки. Ну, я смотрю, давай я сделаю. А как ты, ты сделаешь? А как? Я взял руками, разжал пальцами эту собачку, вставил, собрал, застегнул. Вот так смотрел на меня две минуты смотрел как ты так как ты как можешь а я еще могу массажи делать там кестиком да, yeah. yeah. и швойной образно снова же таки да <сíck> <сíck> для поездок кого? за кордон необходима известно же знания мовы я так понимаю да? да вы вильно владеете английскую мову да, мовой, да, да, да. Мы общаемся. Ну, не вот. скажу что на высоком уровне хотелось бы выше но опять же таки сколько бы ты Без язык среды, не учил, и бы ты школу не посещал хоть там мега супер Популярные, хорошие тренера, педагоги это не, ничего не значит. Главная среда самое важное. Среда среда и общество. Mm -hmm. все. Самое важное для языка. И причем обычно, если поездки длительные, там, ты приезжаешь в Китай, пытаешься какие-то слова все равно выучить, как-то На китайском, да. Да. При, на китайском. Со, приезжаешь стоит в Турцию, там, ты пытаешься там какие-то тоже турецкие слова, потому что ну, человек как бы уважает больше, если ты стараешься хоть как-то, ну, какие-то бытовые фразы. У нас было определенное. Да, а потом мы приезжаем. Приезжаем в, турецкий, начинали учить. Приезжаем в, Свадьбу, в Норвегию пытаешься, вроде английский, ну, родной со школы учил, пытаешься, думать, что тебе надо сказать что-то на английском, у тебя турецкие фразы лезут, все. Да, когда, ну, мы больше 9 месяцев жили в Турции, да. то есть, ну, это длительный период, действительно адаптируешься, там, в первое время, там, тем более, это уже не первый сезон, который лет, летом мы посещали, работали в Турции, вот. Ну, конечно, тяжело было перестроиться. Все слова, которые ты хочешь сказать быстро, это турецкий язык был. Да. Цікаво, цікаво. Ні, серйозно, я, я собі навіть а, а а китайська мова взагалі важка? І... — її. Ти хочеш дізнатися, як буде китайською доброго ранку? Так, да, ну, так, <реш> так, да. Не, серйозно. ну, я знаю, ніхао. Ніхао, здравствуйте. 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 Да. Ага. No, китайский angry. так, чисто знаете, как, как у нас некоторые учат английский русскими буквами и <laughs> читают. <laughs> <laughs> вот так мы учили примерно китайский. Потому что как бы с группой всегда есть переводчик. Ну, то есть, если как бы это рабочие какие-то моменты, то тебе перевели быстро, ну, как, как полагается. А если ты сам пошел в степи рынка или там еще что-нибудь, то приходится там примерно по-русски читать. Языке, да. Так, yeah. а писать это? не писать ну, это мы это не, даже не, не пробовали. Мы были ну, короткий период. То есть мы там месяц-полтора с театром Милизарова мы ездили. То есть 30, нас городов 30 городов, ездили, да. каждый день новый город, самолет, автобус, спал, не спал, ел, не ел, никого не было. Главное, это должен быть в участоком концерте, в большом театре. на от 3 до 10 тысяч зрителей именно на наш концерт приходить. Уяви собі, яка кількість аудиторії, так, і головне всім сказати вчаснені хау. Все Все, головне не забути це, спав не спав, китай. як сказав Максим. Да, головне, Спав не спав. Так, і все, головне, ну ніхав. я хочу повернутися до професійних успіхів да, наших давай, друзів, давай, наших давай, гостей давай. і давай. до поєднання професій і особистого життя. Ви сімейний дует. Це вам допомагає чи заважає? Тому що є різні протилежні точки зору. Говорять, що немає це нічого гіршого, ніж сімейним підрядом працювати. Інші говорять, що це немає нічого кращого. А вам це допомагає чи заважає? Вы знаете, когда как? Ну, как бы абсолютно по-разному. Иногда ловим какую-то одну волну, и получается, я начинаю что-то там или фантазировать, или рассказывать, он подхватывает, или даже я еще не сказала, он уже озвучил, и такое деживи получается. Но иногда очень тяжело оставить личное за порогом танцевального паркета и зайти в танцевальный зал, зная, что тебе типа, надо просто позаниматься, а не поговорить о том, что тебе надо купить, куда тебе надо пойти, что тебе надо сделать. Танцуй ему вальс и так, ты купил купи, купи, батон. Нет, ну серьезно, очень тяжело. На самом деле, абсолютно то многие говорят, да, действительно, что да, это же здорово, вместе ездите, вы вместе, вы пары, создайте будущее. Да, это как хорошо, так соответственно, и очень сложно, потому что нужно разъединять все эти понятия. Потому что в любом случае люди, которые близки друг к другу, они себе больше позволяют по отношению друг к другу. Это факт. Да. Даже независимо от того, от сферы деятельности однозначно, да. ты вряд ли сможешь партнерше сказать те вещи, которые сможешь сказать жене. Да, из-за этого, Из этого бывает. Из-за этого она бывает у нас, конечно. Но мы как-то стараемся, учимся, не знаю, это опыт, это жизнь, можно притираться друг к другу, Ну, мне кажется, у нас такая еще сфера, дабы если у меня муж был там электриком или слесарем, то не получилось бы у нас ни семьи, ни отношений, потому как постоянные разъезды. Ну, я, мне кажется, человек просто далекий от творчества бы не понял, просто. А когда вы поняли, что вы закохались один в одного? Это было одночасно? Теперь ты отвечаешь. Главное, честно, перекласти инициативу на человека. Вы знаете, я не могу сказать, какой-то конкретной там, даты или числа, но само собой постепенно. В танцы танце как-то ну, все да, так постепенно, говорит, что постепенно. Вы сначала постепенно. Я сначала танцевали, а потом уже. Да, мы ну, изначально мы занимались, танцевали. Были какие-то определенные там цели. Тем более, до этого каждый из нас уже бросил танцевание профессиональное. Да, То я есть уже преподавала. преподавала Ксюша, я тоже начала преподавать. Я уже два года, как, даже если три, до того, как не танцевал. У меня уже не было там каких-то целей в плане танцевания дальше. А зараз поїдеш ну, потім... ще больше. <сіх> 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 ну що ж, на завершення нашої розмови Максим Оксанов, рецепт успіху. От ви все ж таки можна вас назвати успішними людьми. Ми завжди запитуємо наших гостей, да, ваш рецепт успіху. Є якийсь ідеальний, можливо, рецепт. Да? Ну він, звісно ж, для кожного свій, але ваш. От сам хотілося б дізнатися. В чому бери, секрет? Бери і делай. дуже просто. Секрет успешный ну, любви. Ну, ну, просто нужно брать, поднимать себя с дивана, свою пятую точку, заставлять себя делать, двигаться, даже если ты этого не хочешь. Спустя какое-то время желание появится. Знаете, как аппетит приходит во время еды, так происходит. Если даже нет желания, стил. Да, нет выше ничего. Девиз цели. есть. Жизнь надо устраивать до той поры, пока она не начнет устраивать тебя. Поэтому как бы, мы этим Почему? очень часто руководствуемся. И действительно, очень часто приходится себя с очень тяжелым усилием подстегивать, чтобы делать что-то дальше. Потому что у нас палки Но как-то, вы знаете, эм, как-то -как творчество само тебя подстегивает. Ну, двигаться, двигаться. Не развиваешься, не двигаешься вперед, нет никакого смысла просто расти эмбрионом обычным, быть обычным, соблюдать какие-то обычные нормы, правила, это не, не для нас. Мы хотим дальше, больше, выше и вперед. Ну, прям олімпійські. Оці я зразу кінцями ну, да, <смес> зразу кінця малюються ці олімпійські да і насправді комати. дуже приємно чути це зранку. Да. Я думаю, що ви подарували заряд натхнення нашим глядачам. Ми від вас зарядилися цим позитивом. Да. Піймали да. драйві відчуваю кураж. смартфоном. Да. <смес> я також так, <смес> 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 це нормально зараз три палиці. Нагадую, шановні телеглядачі, що в нашій студії були відомі хореографи, дует Фрілайф Максина Пушкін та Оксана Деркач. Ми вам дякуємо. Дякуємо і, за приємно. Приходьте еще до нас. Да, успехи вам у всем. Новых Спасибо, драйву и удачи.